Привет! Вы на канале Имя Лиза, фамилия Миронова. Сегодня я буду показывать мою милашку-примилашку собаку Сэма. Его птичка Сэма. Вот, и сейчас мы идем к нему. Вот такой вот милаха. Не правда ли? Вот милашка. И Машка, милашка. Вот. Он просто крутой. Вот, он очень красивый. Он, если что, он породы йоркширский терьер. Вот. Сейчас он проснется, и я вам покажу. Вот сыночка. Вот сын лежит тут. Его игрушка. Вот сына. Вот Сэмушкин наш песик. Песик. Бомзик масенький. Бомзик масенький. Смотрите, какой сына. Игрушку грызет. Все грызет. Все грызет, все грызет. Еще он любит носки грызть, тапки грызть, особенно любит. Это его завтрак и ужин. Еще он наклейки грызет. Тоже его любимое лакомство. Вот. Сэм, ну повернись хоть зрителям. Вот. Ой, вот его личико. Вот его личико. Милашка, не правда? Вот просто. И сейчас я вам еще покажу мою кошку Дусю. Пока, сынок. Мы идем к Дусе. Ее кличка Дуся, как вы уже услышали. Я сказала уже. Сейчас мы идем. Точнее, я сейчас ее найду и пойду туда и вас включу обратно. А то камера передает темноту большую. Вот. Ну, ладно. Вот моя кошка Дуся. На, кошечка. Вот. Ну, такая прикольная, да? Тоже. Вот. Вот кошка. Она вот в целом кадре. Вот она уже большая. Мы ее взяли с улицы, когда я была в садике. Ну, ей уже 2 года больше. Ей уже больше, чем 2 года. Потому что она уже, ну, или больше, чем 4 года. Потому что это уже точно. Вот просто. Потому что где-то мы ее взяли в 2010 году. Сейчас 2008. Ой, 18, боже. Ого. Ну, может быть, я примерно сказала, что мы ее в 2010 году взяли. Это еще не точно. Вот. Вот она, кошечка. У нее такая расцветка. Дуся. Вот, я нечаянно перевернула камеру. Вот. Она лезет куда-то, кошка эта. Видите? Кс-кс-кс. Вот ее личка. Она красивенькая такая. Вот. Я вон в зеркале. Ой, то есть не в зеркале, но уже, ладно. Вон. Вот такие у меня животные. Они, конечно, я тоже животные. Да. Ну, я, потому что с ушками. Вот. Еще у меня был хомячок, но он умер, к сожалению. Вот. И ему было всего лишь 3 года. Вот, он был очень хороший, он был очень милый и прикольный. Я просто не могу, я просто сейчас заплачу, если я скажу это. Ой. Ладно. Вот мои животные. Вот Сэмушкина еще. Вот он. Сэм, ты где? Покажи зрителям. Покажи. Не забывайте ставить лайки и подписываться на канал Имя Лиза, фамилия Миронова. И
На колокольчик нажимайте тоже. Да, Сэм? Сэм нас не слушает. Вот. Ну и мы пошли дальше. Сейчас мы быстренько через темноту. И полетели. Опа, мы уже в светлой комнате. Вот. Вот. Ну и стол рабочий. Он грязненький такой. Вот. Ой, еще все вещи упали с моей кровати. Вот. И так еще я хочу Кто разгадает загадку, я сейчас задам загадку, и вы напишите в комментариях догадку на эту загадку. Смотрите. Сейчас я вспомню только ее. Вот, я вспомнила загадку. Зачем ученица выгоняет ученика? Вот. И вы должны написать в комментариях отгадку. Вы можете Вы попробуйте сами догадаться. Я просто была в шоке, когда увидела в интернете отгадку. Я бы никогда не отгадала сама. Потому что мы с моей бабушкой смотрели. Вот. Ну, не с бабушкой, с тетей. Вот. Я просто была в шоке, когда увидела отгадку. Еще раз повторяю загадку. Зачем ученица выгоняет ученика? Вот. Ну, в принципе, ответ легкий. Ну, такой. Не сказала бы. Я вот. В следующем видео еще не забывайте ставить лайки, подписываться на канал. Имя Лиза, фамилия Миронова. Еще у меня есть подруга, ее канал называется Крис Кис. Вот, и мы выступали когда, вот, называется, нас выложили везде, в Инстаграм, в Ютуб, ВКонтакте, везде нас выложили, вот, и это, как это называется, вот, вы можете посмотреть, называется везде канал Метроном танцев, можете набрать по-русски, можете по-английски. Ну что, всем пока, пока-пока, целую вас, и не забывайте ставить пальчики вверх, писать комментарии под этим видео и под другими всеми моими. Вот, еще хочу передать привет. В комментариях напишу кому, потому что она прикольные мне комментарии пишет, ну, не комментарии, она только под видео моими стикеры прислала, ну, пальчики вверх, типа, вот, и поставила, по-моему, лайк, или не поставила, ну ладно, это уже не важно, всем пока, пока-пока.